Добрый день, господа! Приветствую вас на сайте Камин Барокко. Сегодня мы будем делать печку по индивидуальному заказу. Что мы имеем? Мы имеем заказ от дилера. У нас мраморный портал. Печку мы вставляем сзади. Мы делаем самую простую вермикулитовую печку без подиума. Потому что в мраморном портале есть подиум, который позволяет нам вырезать в мраморе отверстие и углубить туда на нашу глубину, где 90 сантиметров, углубить туда топливный блок. Поэтому мы здесь ничего не предохраняем вермикулитом, а топливный блок опускаем прямо на камин. Вот что мы для этого сделали. Так, каминное окно у нас в мраморном портале 600 на 50 на 520 высотой. 600. Соответственно, мы сделаем печку из металла. Вот мы ее сварили, покрасили. Мы сделали 700 длиной и высотой 570. По 5 сантиметров с каждой стороны мы сделали больше. Потому что мраморный, наша печка будет вставать в мраморный портал сзади. Ну вот таким образом у нас есть шаблон, я сейчас покажу. Сзади мы вставляем печку, и она у нас так будет. Естественно, здесь она побольше. Поэтому мы делаем именно так. Так. Ну, тут все понятно, да, объяснил. Вроде. Так, ну мы рассчитываем размеры. Так, глубину, естественно, берем. Там у нас глубина 22, мы сделали у себя глубину 21. Если не позволяет нам отверстие, там подиум позволит нам вынести печку сюда. Вот. Ну что мы для этого делаем? Делаем разметку. Вот первый ряд я уже приклеил, да, чтобы она стояла, чтобы на вермикулите уже жестко. Нарезаем кубиками вермикулит и будем закладывать. Так, естественно, да. Вот так у нас потолочек будет выглядеть. Все. И здесь мы кирпичиками нарежем вермикулит, соответственно, по размеру. И будем приклеивать. Закатаем кубики. Ну, галтовка называется это. Отгалтуем их и будем приклеивать. Ну так, все вроде понятно. Мы будем делать монтаж, если что уже непонятно, вы уже сразу. Все будет понятно в конце, когда мы сделаем печку. Как это снять размеры. Тут самый основной момент. Печка у нас вставляется сзади, чтобы на портале не было на нашей стороне, вот если она так встает, да, с этой стороны, чтобы не было у нас никаких жесткостей, чтобы нам ничто не мешало, чтобы печка у нас подошла вплотную к порталу и не было никаких, ну скажем, жесткости. В этих местах ставят жесткости особенно, чтобы нам это позволило. Если там есть жесткости, мы будем уже как-то обходить это. Ну так, все вроде понятно объяснил. Сейчас мы нарезаем кубики, клеем. Ну, печка будет готова, мы нам... Ну вот мы поставили печку сзади, подвинули камин, сделали вырез для топливного блока. Он у нас опускается туда.
Вот. И вот такой у нас получился каминчик. Ну, вот такой у нас получился каминчик. Печечкой.